Всем привет! Я художник Андрей Клишин. Продолжаю рассказывать о своих картинах, о их связи с нашей жизнью и с какими-то законами жизни, о которых я начинаю узнавать только сейчас. Дело в том, что многие факты из моей родословной, которую я написал 20 лет тому назад, так интересно складываются и из них выходит как бы такая система, о которой можно, ну не знаю, просто подумать и удивиться. Сегодня я хочу вам рассказать о цикличности, о цикличности судеб, о цикличности каких-то событий, которые происходят, ну, допустим, в моем роде, в который, который я увидел сам. Сейчас мы находимся в Киеве. Наша семья переехала в 2014 году из Горловки, это Донецкая область, из-за начавшейся войны в Киев. И уже сколько, 9 лет живем в Киеве. Перечитав мою книгу родословную, я увидел, что весь род Клишиных все время переезжал. Я когда приехал в Горловку, в 1978 году я думал, что я останусь там навсегда. И все строил как бы к тому, чтобы э, ну, дети мои, внуки все жили там, все, все как бы на одном месте. Но жизнь в 2014 году нас так всколыхнула, что нам пришлось уехать. Теперь, когда я перечитываю факты из жизни моих предков, в этой книге, то я понимаю, что, видимо, это такая судьба. Видимо, так и на роду написано, получается, переезжать, переезжать, переезжать. Начнем с моего прадеда. Прапрадеда – это Игнат Клишин, отчество его неизвестно, примерная дата рождения – 1845 год, примерное место жительства Украина где-то под Житомиром, Видимо, по Столыпинской реформе он переезжает в Оренбург. Дело в том, что в Украине земля была вся разделена, это была вся чья-то собственность, и крестьянам было очень трудно после крепостного права начать свою жизнь, свою работу, свой бизнес на земле. А по Столыпинской реформе земля давалась бесплатно, к тому же давались живые деньги на переезд. Не знаю сколько точно, по-моему 5 рублей деньгами и бесплатная дорога. И вот так мой прапрадед оказался в Оренбурге, в Оренбургских степях, где распаевывали землю, бери сколько хочешь. Степь была не засеянная, да земли давали сколько угодно, сколько семья могла обработать, поэтому многие крестьяне переехали в Оренбургскую область и начали там свою новую жизнь. Там же родился мой прадед Тимофей Клишин, и у него родился сын, мой дед Алексей Клишин. Алексей Клишин женился там же в Оренбургской области. Жили они одним большим хозяйством. И когда Алексей Клишин решил отделиться, он уехал в Азербайджан. В Азербайджане ему понравилось такой плодородный э, край. Вот. И он перевез всю семью в Азербайджан, сначала в город Борда, потом на селекционную станцию к академику Вавилову, где мой дед работал кузнецом, а бабушка какой-то учетчицей. Кстати, в это время начался большущий голод. 1932 год, большие неурожаи были везде, плюс коллективизация и плюс голодомор на Украине как искусственное э, производство голода. Мой отец, э, когда подрос, закончил 7 классов в этом э, селе на селекционной станции, затем его позвала его тетя в Архангельск, он поехал в Архангельск, попробовал там учиться, так и не смог, потому что смена климата, он начал болеть и вернулся опять на селекционную станцию. И уже заканчивал 10 классов в городе Кировобад, областной центр Азербайджана, где они жили. Он жил у старшей сестры, старшая сестра вышла замуж за военного. И воинская часть у них была тогда в этом городе кирабаде После того, как он закончил 10 классов, его призвали в армию, он в армию пошел с удовольствием, хотя у него было ранение, я об этом еще расскажу. Вот. Так он попал в Оренбургскую область. В Оренбургской области он комиссовался из армии и стал работать на мебельной фабрики, которая из какого-то маленького кооператива разрослась в большую-большую фабрику. И потом, э после этой работы, он переехал, вернулся опять в Кировобад, там закончил уже текстильный техникум, после этого они с мамой, он уже женился, переезжают в Ижевск, и уже из Ижевска они переезжают в Искногорск. В общем, вот такие вот переезды, как бы они отразились, наверное, на моей судьбе. Когда я в Казахстане закончил 10 классов и уехал в Украину, сначала в Севастополь, а потом в Горловку, я думал, что я в Горловке буду жить всегда. Я прожил там где-то ну, порядка 35-40 лет. И думал, что это будет навсегда. Но вот в 2014 году судьба сложилась так, что нам пришлось выехать срочно за один день всей семьей. И вот с 2014 года я живу теперь в Киеве. Так что вот эти вот переезды, они как-то, видимо, не знаю, как карма какая-то на нашей семье, что мы не можем как бы усидеться на одном месте. Может быть и так. Еще по профессиональной части я повторил судьбу как бы и отца, и матери. Когда я закончил школу, я поехал учиться в Севастополь, первый год не поступил в институт, вот и закончил техническое училище по специальности фрезеровщик. Отец у меня был как раз ну, фрезеровщик и координатчик, это такое высшее касто фрезеровщиков, в общем классный станочник. И я окончил это училище, и потом уже поступил в институт, как бы вне конкурса, как имеющий э, уже специальное образование, тем более, что я окончил его с отличием. Потом жизнь сложилась по-разному, я работал, закончил институт, работал на заводе, и все такое. И какое-то время мне предложили пойти поработать, попреподавать техническую дисциплину. И я какое-то время работал учителем. А мама моя учитель, она занималась только этим, она окончила э, высшее какое-то учебное заведение по специальности учитель иностранного языка и всю жизнь была учитель иностранного языка. Вот так. Теперь интересный факт э, я увидел в нашей родословной. Это какие-то повторяющиеся такие знаковые события. Одно из знаковых событий... Э, это ранение отца. Когда отец был в 12-летнем возрасте, он работал э, на Бахче сторожем. Он работал дневным сторожем, а мужчина постарше работал ночным сторожем. И вот когда он однажды пришел на работу, э, у этого сторожа было ружье. Ну, не знали, заряжен он или нет. Тут пришел сын этого взрослого мужчины Иван. И шутки ради наставил это ружье на моего отца с криком «Хэн хох ⁇ Хэндехох, И ружье выстрелило. И мой отец получил очень тяжелое ранение. Такое ранение, что не знали, выживет он или нет. На счастье ехал как раз порторга этого совхоза на Доджи. Увидел это, забрал моего отца, и повез сначала в Борду, в Борде не приняли больницу, больница была очень слабая, и он повез его в город Агдам, в военный госпиталь, там был знакомый этого порторга, и отца приняли, но фактически ничего не делали. В общем, отцу никакую операцию не делали, присыпали все с и оставили в больнице. Вот. И вот он так вот выжил. Выжил так, что эту дробь не извлекали, и у него эта дробь полностью в этом самом в груди, в сердце, там, где-то в легких, так и осталось. Я вспоминаю какой-то один свой случай, тоже примерно в этом возрасте. Мы жили в Искногорске, у нас в подвале был такой штаб, там был такой большой сухой чистый подвал, там были такие клетушки для всяких мелочей, для всяких там ненужных вещей, вот и мы там мальчишки крутились. И вот однажды один старший мальчишка нашел там поджиг. Поджиг это такой, не знаю, пистолет типа пушки. Забивается порох, забивается заряд, и сбоку поджигается такой фитиль небольшой в виде спички прикрученной. И он выстреливает. И вот он нашел этот поджиг, начал его вот так вот поджигать и на меня наставлять. Поджигать и на меня наставлять. Я первое время так ну, не отходил. Когда он поджег его в третий раз, я взял и отошел. И этот поджиг выстрелил. Может быть это, конечно, какая-то случайность, случайное такое совпадение, но я увидел какую-то связь в этом, что действительно вот так повторяется примерно то же самое, примерно в то же самое время. Хочу рассказать еще об одном как бы э -э факте такого повторения. У моего отца в период где-то 27 лет. Был всплеск карьеры. Он начал работать в Оренбурге на мебельной фабрике. Его там сделали потом комсоргом этой организации. Он так хорошо себя проявил, что его пригласили в обкол комсомола Оренбургской области работать. И вот там он какое-то время работал. Работал, пока не увидел всю вот эту вот, не знаю, несправедливость этой системы. В селах этих бедных комсомольцев они там голодали. А обком комсомол жил на полную ногу. Ну, из этих вот как бы противоречий, э, несогласия внутреннего, отец собрался и ушел. Я вдруг вспомнил, что примерно в этом же возрасте, ну, может быть, чуть побольше, конечно, э, где-то 30, может, 7 лет, у меня был всплеск карьеры, э, я стал управляющим банка отделение банка в городе Горловка и тоже как-то поначалу все хорошо так развивалось мы так, так много работали столько много интересного э, внедряли это был наверное первый коммерческий банк в городе Горловка э, поэтому э, как бы не было ни конкуренции ничего и поэтому мы так хорошо развились но потом из-за вот, не знаю, какой-то вот этой вот системы из-за того, что сначала нам обещали как бы одно, как мы будем самостоятельные банки, а потом нас всех так начали централизовывать, и пошел вот этот большущий кризис к неплатежей. И я тоже собрался и ушел. Может быть все это случайность, может быть все это так совпадение. Но... Подумайте сами, поищите такие факты у себя в вашей истории, в вашей родословной. Может быть, вам что-то откроется для себя, какие-то э, рекомендации на будущее. Все-таки действительно, вот, Земля вращается вокруг, вокруг своей оси, получается это одна спираль, потом э, Земля вращается вокруг Солнца, это получается еще одна спираль. Солнце вращается вокруг центра нашей галактики. Это еще одна спираль. И вот такая вот сложная спираль, наверное, и есть жизнь. Потому что если посмотреть, как устроена клетка ДНК, главная клетка, в которой закодирована вся сущность человека, весь его характер, все его особенности, тоже представляет собой такую двойную закрученную спираль. В общем, вот такие вот вопросы я себе задаю и вот такие вот интересные факты я вижу значит, в своей жизни, из своей книги. Сегодня выступаю на фоне картины «Ожидание». Картину нарисовал в 2019 году, тоже совершенно спонтанно, вот как-то так. Появилось вот такой-то образ интересный, две такие очереди, Стоят люди в какую-то очередь и чего-то ожидают.